Привет, охранник. Эти игрушки опять прокляты. Они опять добрались до тебя. Ты снова на этой работе. Я расскажу, как защищаться от игрушек. Тебе надо спрятать. Привет, охранник. Привет, охранник. Эти игрушки опять прокляты. Они опять добрались до тебя. Ты снова на этой работе. Я расскажу, как защищаться от игрушек. Тебе надо спрятаться. Привет, охранник. Эти игрушки опять прокляты. Они опять добрались до тебя. Ты снова на этой работе. Я расскажу, как защищаться от игрушек. Тебе надо спрятаться под столом, когда... Привет, охранник. Привет, охранник. Как тебе работа? Ладно. Помнишь, что было в газете? Ты будешь охранять дом. Тебе нужно спасаться, защищать. Привет, охранник. Как тебе работа? Ладно. Помнишь, что было в газете?
Ты будешь охранять дом. Тебе нужно